эту сторону век остается все то, что светит. Для нас гаснет весь мир совсем, что в нем блестит, сверкает, сияет. Внутри нас покой и сумерки. Мы уходим в них глубже и глубже, оставляя снаружи гаснущие, потухающие и выключающиеся огоньки. Выключаются лампочки на всех работах, куда днем ходят взрослые, а также люстры во всех театрах. Засыпают люди, выключив свет в своих спальнях, и гаснет дом за домом, улица за улицей, город за городом. Спит усталая земля и усталое солнце, и светят только те, кто не светить не может. Засыпают самые маленькие светильнички, жучки-светлячки в лесу, а те, которые не заснули, просто не считаются. Но даже когда спят, они все равно светят, и светит луна, которой солнце каждый месяц говорит: не свети так ярко, не мешай людям спать. Да-да, соглашается луна и начинает уменьшаться, но сойдя на нет, она спохватывается, а вдруг ее забудут, и потихонечку начинает опять расти. Сначала никто на нее не жалуется, она растет уже смелее, но всегда наступает день, когда она вырастает больше некуда, и солнце опять журит ее. Но ночью светят еще и те, кто должен светить. Фонари на улицах, чтобы дома стояли в своих рядах, маяки, чтобы все в сонном море знали, где берег, далекие звезды, чтобы, если ты захочешь, ты был не один на один с темнотой ночи. Засыпают маленькие лампочки в фонариках, спят маленькие фонарики, и засыпают постепенно большие фонари в домах. Засыпают люди и берут с собой в сон тишину, покой и теплоту. Поэтому и ты скорее засыпай. Спокойно.